Если сжать историю нашей планеты до 1 года, то получится, что жизнь зародилась в середине марта. Первые наземные животные возникли к концу осени. Эра динозавров пролетела с 8 по 25 декабря, человек же появился в последние 20 минут. А промышленная революция прогремела всего за секунду до боя курантов. Республика Башкортостан, Средний Урал. Почти 300 миллионов лет назад эта территория находилась под толщей Палеоуральского океана. Тогда здесь начинал формироваться грандиозный барьерный риф. Риф погружается с определенной оптимальной скоростью. И это погружение компенсируется все время, возникают и отмирают какие-то организмы, которые оставляют после себя скелеты. А это скелеты, которые образованы именно известняком, а точнее кальцитом. Они постоянно, наращивают вот это тело рифа. Сантиметр за сантиметром росли будущие шиханы. Но, возможно, мы никогда бы не увидели эти вершины, если бы 5 миллионов лет назад тектонические плиты не пришли бы в движение. В недавнее геологическое время условия сжатия снова возникли, и в результате возник Уральский хребет уже в современном виде. Он возник на полной равнине. И здесь, в предурале, кое-где возникли такие условия деформации. Вот эти рифы частично были подняты. Это нигде в мире больше нет. Как они были в воде, так они и поднялись. Шиханы растут и по сей день, а вот там, где рифы остались под слоями более молодых отложений, формировалась нефть. Знаменитое, конечно, месторождение – это Ишимбай. Оно первое открыто было из этой цепочки. Рифы хорошо отдают нефть. А здесь эти нефтяные и газовые месторождения, которые возникли тоже здесь, они были выветрены. Видно следы битумы в кораллах. Это остаток той нефти, которая разложилась, и немножко самая устойчивая часть осталась. Эти рифостроители когда-то находились в самом сердце Шах-Тау, одного из 4 величественных шиханов. Сейчас на месте этой горы огромный карьер. А самые невероятные находки собраны в музее камня имени Ивана Скуина. Руководство решило назвать так музей в честь геолога, который основал этот музей и который собрал эту удивительную коллекцию. Но сюда приходили студенты, сюда приходили школьники. И в свое свободное время участковый геолог карьера рассказывал и показывал интересных жителей этого рифа, которые здесь жили очень много миллионов лет назад. Он имел определенный талант. Он понял, что идет все переработку, и поэтому он все время отбирал такие находки, которые были интересны, красивы. Более 3000 экспонатов. Ископаемые остатки древних водорослей, одиночных и колониальных кораллов, первых членистоногих и моллюсков. Молчаливые доказательства эволюции жизни на нашей планете. Брахиоподы, кораллы. Иногда, очень редко, есть трилобиты, есть пелициподы, то есть двустворки, типа наших жемчужниц, которые мы хорошо видим в современных реках. Так называемые хинодерматы, это значит, соответственно, и ежи, и морские лилии. Еще надо сказать о фораминиферах. Прежде всего, швагерины здесь, они очень крупные здесь, яркие представители этой микрофауны. Настоящая гордость музея – зубная спираль акулы геликаприона. Считается, что таким приспособлением эта древняя рыба доставала добычу из ила. Найдены здесь и раковины наутилусов. Еще одно сокровище шиханов – минералы. Самородная сера, родохразит, мраморный оникс. Формировались они на границах геохимически контрастных слоев. Но спустя всего чуть больше полвека запасы необводненного известняка Шах-Тау начали иссякать. Гора Шах-Тау разрабатывается с 1951 года. В настоящее время по лицензии необводненные запасы известняков примерно до конца 2017 года остались, а обводненные запасы известняков, которые находятся также на балансе этого предприятия и которые аналогичны известнякам необводненной части, которая в настоящее время разрабатывается, составляют порядка 60 миллионов тонн.
Шиханы были исследованы в 50-х годах прошлого столетия. Именно тогда было принято решение разрабатывать шахтау. Остальные же шиханы предполагалось использовать для других целей. Тратау. Его запасы известняка там утверждены в объеме 7,7 миллионов тонн. Эти известняки не изучались, насколько они пригодны к содовому производству либо цементному. Но даже если они будут пригодны, в 2014 году годовая добыча была 3,6 миллионов тонн, то гора Тратау при ее разработке исчезнет через 2 года. При этом вопрос сырьевой обеспеченности не будет решен. То есть необходим альтернативный источник, в котором есть достаточное количество известняка, пригодного для содового производства, как минимум на 50 лет. Тратау является памятником природы с августа 1965 года, то есть особо охраняемой природной территорией республиканского значения. Режим охраны установлен постановлением правительства Республики Башкортостана с марта 2014 года. Данным постановлением запрещены добыча горных пород, всякое строительство, охота и любая хозяйственная деятельность, приводящая к нарушению природных комплексов. Одно из первых упоминаний о шиханах в литературе можно найти в дневных записках путешествия доктора и академика Ивана Лепехина. В 11 верстах от Стерлитаманской пристани по Нагорному берегу реки Белой видна последняя из высочайших гор близ Оренбургской дороги в Уфу – Туратау. За свято почитаемая башкирцами, гора принудила нас быть роскошными и возбуждать башкирскую неустрашимость вином. Ибо никто из них на сию гору с нами идти не хотел без исполнения обета. Разве кто хочет сам себе быть злодеем? Существовало такое убеждение, что без особой надобности подниматься на эту гору не надо, и тем более что-то с нее брать. И даже существуют различные мифы, легенды, в которых говорится о том, что кто-то был наказан за то, что, например, непочтительно отнесся к этой горе, напакостил на этой горе и так далее. Это как раз подчеркивает особое отношение народа к такого рода геологическим природным объектам. А потом, с точки зрения геологии, впервые описала эти шиханы экспедиция Мурчисона и Кейзерлинга. Вот Мурчисон – это великий английский геолог, который здесь впервые выделил Пермскую систему. Как археологический объект шиханы выделяют в 40-е годы 20 века, а в 1998 году на горе Таратау ученые исследовали святилище, ранее описанное как городище. В истории человечества практически у всех народов в разные времена и по сей день существовали и существуют культы гор, особого почитания у народов Дальнего Востока, например, гора Фудзияма у японцев. Вообще, подобного рода объекты очень часто сакрализируются. Уникальны шиханы с точки зрения биологии. Здесь встречается 17 редких видов растений, включенных в Красную книгу Башкортостана. Многие из них редки за пределами республики. Если подниматься по шиханам выше середины, Тратау или даже Юрактау, если идти не по тропе, каждый второй шаг вы наступите на краснокнижный вид. Многие виды – это кальцифилы, то есть любят кальций, эти редкие виды как раз. И они поэтому и произрастают в таких местообитаниях. Вот мы сейчас находимся в гербарии, где хранятся гербарные сборы со всей территории Башкирии. Специальным образом в высушенном виде растения задокументированы с этикетками в специальных шкафах. Это и музей, и научный материал. По сути, является научной документацией. Систематика таксономии видов, она меняется. А эти гербарии, они никогда не меняются, хранятся столетиями и являются важным документом, доказательством произрастания того или иного вида. Ранней весной здесь можно увидеть рябчик русский и тюльпан Биберштейна, но знаменит Таратау эндемиками, растениями с узким ареалом обитания и крайне уязвимыми из-за своей редкости. Например, бедренец разрезнолистный встречается только здесь и больше нигде в мире. А этому виду повезло меньше. Вместе с исчезновением шахтау пропала одна из его и без того малочисленных популяций на Южном Урале. Остролочник башкирский. Это растение было обнаружено впервые на горе Шахтау.
Как вы знаете, горы Шахтау уже нет, она разработана, но вот это растение-призрак у нас с 1942 года хранится. Последний раз на этой горе этот вид был собран в 1963 году. А местонахождение этого вида в Башкирии можно перечислить буквально по пальцам. По словам ученых, подстраховаться и пересадить редкие растения на другие места обитания не получится, так сложна биология этих видов. Ряд краснокнижных видов там – это стержни, корневые, многолетние растения. Они скальники, то есть растут на скалах. Представляете, вот корень, он глубоко в расщелины скал проникает. А повреждение центрального вот этого стержневого корня приводит к тому, что растение неминуемо погибнет. Растение пересадить это не просто взял, вот как семена укропа или морковь, где-то посадил и осенью получил урожай. Взрослые растения погибают сразу. А молодые растения еще год-два, на второй год могут засвести, плодов не образуют, тем более самосев не образует. Просто формально пересадить какие-то либо растения, а потом оставить их на произвол судьбы, когда они просто-напросто погибнут. Это, я считаю, неправильно. Чтобы описать уникальный природный комплекс Шиханов, потребовался труд 29 авторов и несколько лет кропотливой работы. Так родилась эта книга, позже получившая географического «Оскара» – национальную премию «Хрустальный компас». Мы выставили эту монографию на конкурс, и она победила в самой сложной номинации – это признание общественности. За эту монографию голосовали люди не только из Башкортостана, и из России, и из зарубежья. То есть это говорит о том, что люди неравнодушны к проблеме сохранения этого уникального наследия. Происходит консолидация представителей различных слоев общества, когда речь идет о защите этих памятников. Особое значение эти возвышенности имеют еще и для перспектив развития туризма на территории Южного Урала и нашей Башкирии. Ведь, по словам ученых, человек такая же часть природы, как и многие другие виды. И все эти кирпичики создают устойчивость биосферы в целом. Иногда говорят, зачем вот здесь сохранять вид, вот он в Татарии растет и в Самарской области. Но вот возьмите, мы люди тоже, Homo sapiens, все говорят, что один вид. То есть генофонд разнообразный. Кроме того, просто морально-этическая сторона есть. Мы не знаем, откуда мы, для чего это все создано. И вот так вот уничтожать виды мы, я считаю, не имеем права. Это комплексный памятник природы. Это же и геоморфологический памятник, это и памятник природы в том смысле, что он имеет определенную структуру, неповторимую, которую можно изучать и нужно изучать. А главное даже не это. Вот просто вот взять, вот уничтожить эту красоту, у меня бы рука не поднялась. Сколько еще загадок таят в себе эти величественные шиханы, только предстоит выяснить. Ведь в исторической летописи Земли человечество только начинает свое повествование. И в отличие от ископаемых животных и растений, мы пока еще в силах влиять на ход истории.